Слава Богу, братья и сестры. И хочется сказать, как мы в первом псалме пели «Вечная слава». Иисус больше умирать не будет, нет в этом необходимости. Он воскрес и вечно будет жить и хочет, чтобы мы с Ним жили тоже вечно. И мы продолжаем говорить о воскресении Иисуса Христа. Ограничены праздники какими-то днями, даже Бог ограничил, сказал, от какого дня до какого надо праздновать. Дни эти ограничены, но о воскресении Иисуса Христа мы будем говорить, я надеюсь, вечно. И в этой жизни и потом. То, что сделал Христос для нас, вы знаете, я много раз говорил воистину воскрес. Я уверовал в 42 года и до 42 лет, я так, ну, с детства, как родители учили. Я думаю, что многие из вас также говорили. Но когда Христос воскрес в нашем сердце, эти слова звучат совершенно по-другому. И как брат на празднике говорил, что мы мы это утверждаем, это утвердительно, мы это провозглашаем, что Христос он воскрес из мертвых. И хотелось бы э, вот э, ну что сделал Христос для нас? Э, что произошло? Как это на нас отразилось? Вы Знаете, вот э, мне люди говорят, э, друзья, подходят вот что э, и видят много несправедливости в мире. И вот вспоминают о справедливости, о справедливости Божьей. И вот почему Бог не сделает вот своей властью всех добрыми? Или почему Бог там не накажет э, злых? И вот, и я вспоминаю о том, как я думал о справедливости, я когда уверовал, Бог снял, простил грехи, снял груз, в ту тяжесть, которую человек несет, и я сразу увидел, сколько, вот я же уже стал такой хороший в одно мгновение, и сколько вокруг вот несправедливости. И я подошел к брату и говорю, почему Бог вот ненавидит справедливость? Он а брат мне, ну, мудрый брат, слава Богу, говорит, ты хочешь, чтобы Бог справедливо поступал? Я говорю, ну, конечно же хочу. Он говорит, так он начнет с первого тебя. И тут у меня одно колено прогнулось, и сразу захотелось милости Божьей. Но смотрите, Бог же все-таки справедливый, да? И Бог справедливо поступил. Со смертью Он поступил справедливо. За грех смерть Он отдал, Он заплатил эту, эту цену. По отношению к дьяволу Он Князь мира сего. И, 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 и княжит здесь, предлагает же, приходит и предлагает, Иисусу предлагал, то есть справедливо. Но по отношению к нам, хочется помнить это все время, Он поступил милостиво, Он нас просто помиловал. И мы прочитаем Писание, вот интересная притча, которую говорил Иисус ученикам. Это, ну, я своими словами ее расскажу и потом прочитаю один стих. Это притча о бедном Лазаре и о богаче. Иисус приводит такой пример, что жил богач, и у него в богатой одежде одевался, и пиршествовал там не просто так, а на уровне, на хорошем. И в это же время Лазарь, бедный, у которого не было ничего, он там сидел у ворот, питался какими-то крохами, что перепадет, в струпях был, псы лизали. То есть такая очень тяжелая жизнь была. И вот умер и тот, и тот, и говорится, что бедный этот Лазарь, он был отнесен на лона Авраамова. И умер богач, и попал совершенно в другое место. И вот там ему было плохо, и он взывал к Аврааму и просил хотя бы, хотя бы там перст обмакнуть, потому что, ну так я понимаю, жарко, я из крокодилов, которые в советское время, вот там часто ад арестовали, я не знаю, советская власть, да, противники, но в каждом крокодиле было ад, вот эти, я не знаю, такие, чудовища эти с вилами, и они там мешают, то в смоле варят, горячие сковородки тем, кто обманывают, заставляют. Ну, то есть, и в каждом крокодиле вот были такие шажу советское, Ну, и такое вот представление у меня и сложилось о, о, том, о вечных этих муках, откуда ну, не будет выхода. Ну, смотрите, 26 стих. Авраам ему объяснил, что и 26 стих. И сверх всего того, между нами и вами утверждена великая пропасть, так что хотящие перейти отсюда к вам не могут, также и оттуда к нам не переходят. То есть, утверждена. Это то, что утверждено и все. Это не может не ни поколебаться, никак никакими силами э, измениться. Мы что-то строим иногда временное, да, и, и смеемся, что нет ничего более долговечного, чем время. Вот так время но, но временное, оно никогда не имеет основания, да. А тут написано, что утверждено. Вот эта пропасть, которую человеку не дано преодолеть. И вы вот знаете, что вот, ну, мы мыслим, когда брат сказал, что я не задумывался, что мы мыслим образами. Когда мы говорим с друг другом и что-то объясняем, у нас возникают образы. Мы этим самым. Отличаемся от, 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 от животных, хотя Соломон напоминает, что одна участь и то в тлен пойдет, и в то, но отличаемся. Ученые говорят, что мы homo sapiens, да, человек мыслящий. Вот как раз мы можем представлять то, чего нет. Вот его нет, а мы можем себе представить. И вот друг другу как-то мы пытаемся объяснять что-то. И возникают то, что мы уже знаем, нам легче объяснить. Вот про вкус яблока, я вам скажу, там еще поправлю, кисловато или сильно сладкое. И мы себе представляем, как оно даже, может быть, выглядит. И нам с вами легко говорить, потому что мы вкусили, как благ Господь. Но Иисус, смотрите, Он много ученикам объяснял притчами, чтобы этот образ, образ сложился. И вот такой вот образ этой пропасти непреодолимой, но если вернуться к Ветхому Завету и книге «Бытие», когда э, «Изгнание из рая». Я видел эту картину, я вам не скажу настоящую, но, наверное, быстрее всего, что где-то в Ватикане может быть и настоящая. Но репродукций много, особенно вот я детские смотрел Библии, там «Изгнание из рая». И я вам уже это показывал, как вот так против ветра шли Адам и Ева, так согнулись. Но вот осенью, когда такой холодный ветер дует, зима начинается, люди так иногда прикрываются. А за спиной солнце, ну и рай в общем. И они оттуда были изгнаны, и э, что не, дало, не, не, не давало не им возможности вернуться. Херувим с огненным мечом был был поставлен. Вот, ну тяжело людям вот представить, я себе, ну, хотя хотя и возможно, но всю эту величие, мощь, как бы вот так вот эта непреодолимая пропасть, она более более понятна. И смотрите. Что сделал Иисус? В то время люди потеряли, потеряли, так как Бог сказал, что умрешь, потеряли связь с жизнью, с Богом живым, от источника жизни они были отрезаны. Все, и в этом человечество все на протяжении вот тех тысяч лет оно потеряло доступ к Богу. Не знаю, вот Адам быстрее всего, я вспоминаю своего дедушку, как он меня садил на колени и рассказывал какие-то истории своей жизни, о Первой мировой войне, как он там пытался идти на войну. Ну, то есть какие-то истории такие, и мы, дети, восторгались. Я думаю, быстрее всего, что Адам рассказывал. Он там дожил, по-моему, до да, ноя только не дожил, а так, по-моему, там всех он застал, внуков, правнуков, пра-пра-пра. И я думаю, тот, кто видел Бога, кто имел общение, он не мог не рассказывать. И вот, вот эти трагические такие события, они погрузили все человечество в вечную смерть. Непреодолимая пропасть, она стала. И то, что сделал Иисус, Он также утвердил. Утвердил вот этот вот переход из смерти в жизнь. И тоже это было утверждено, и ничего поколебать не может. Исайя это говорит, что будет большая большая дорога. И идущий по ней даже неопытный, вот кто просто обратился и только покаялся, неопытный, не заблудец. Широкая дорога, по-моему, там написано, ну, я своими словами так говорю. То есть Иисус это утвердил. И это есть, вот эту пропасть заполнила Слово Его, то, которое стало нашим, нашим фундаментом. На, на, том, на этом фундаменте мы можем строить, мы можем расти, и вот, кстати, расти тоже в образ в образ Божий. Моисею было показано, там Бог говорит, сделай по образцу, да, там насчет светильника, говорит, по образу, какого, который ты видел. Но был образец, как надо было построить, вот сделать эту скинию. И ну, вот то, что мы говорим про, про, про эту пропасть, на самом деле, вот Неразрывно связано, мы говорим, что воскресение неразрывно связано со смертью. И апостол Павел, он говорит, что я не хочу ничего знать, кроме Христа и притом распятого. Распятый Христос, это мы сейчас по тем местам Писания прочитаем или вспомним, это был вход, вход в святую в святых. Евреям апостол Павел описывает это, Прочитаем несколько. Ну вот вспомнить о том, что, что когда Иисус умирал, Он такие слова сказал «свершилось». Свершилось и завеса в храме, та завеса, о которой Павел говорит евреям, что святая святых, святое и святых разделялась с завеса. Я вспоминаю все время, когда я пришел в церковь, брат еще раз сборы слова, ввел, наш нету его сейчас, и вот он рассказывал, мне так запомнилось, что ткань эта вот, которая висела за она была толщиной в ладонь. Вот такой толщины висела, висела ткань. Мне как я с тканями связан, мне бы хотелось бы хотя бы увидеть такой, ну, такой толщины. Мы видим, какие ткани тонкие есть, да, чуть толще, пальтовые, а то толщиной в, в ладонь вот была. И эта завеса она разделяла, и туда мог входить первосвященник один раз в год и то под страхом смерти. И читая, читая и Новый Завет, и Ветхий, даже когда ангел приходил, и люди говорили, мы не можем, мы не можем выжить, мы умрем, потому что мы видели, видели Бога. Даже Петр, когда понял, что в лодке Иисус, что это Бог, он говорит, выйди, потому что я человек грешный. То есть ритуал тот, который исполняли, который надо было исполнить, вот это очищение, о чем Павел говорит в посланник к евреям, о чем уже не надо так подробно говорить. Уже все это, это в прошлом. И если что-то неправильно сделал священник, он мог просто умереть. И он туда входил только один раз в год. Доступ в год. Доступ людям был закрыт. И вот смерть Иисуса Христа когда он сказал, свершилось, когда он дух испустил, завеса в храме разодралась. И к евреям 10 глава говорит, что мы имеем свободный вход через плоть его. Плоть, которая стала завеса, это вход. И я размышляю над этим, думал, это милость Божья к нам. Если в то время праведное с неправедным не могло соприкоснуться, и любое туда вхождение, оно несло за собой смерть, то сейчас либо я стою с этой стороны Христа, грешник, но живой и имеющий шанс. Или же я принимаю эту жертву, и кровь Христа, она очищает меня, и я вхожу в жизнь, в святую святых, где Бог. Потому что проблема всего человечества была и существует на сегодняшний день то, что Бог говорит. Законы зачем даны людям? Я это часто спрашиваю на подготовке к водному крещению. И ответы правильные, чтобы исполнять. Правильный ответ. Но я говорю, не ложится ли этот ответ исполнения грузом каким-то? Мне надо исполнить. Тяжесть. Все исполнить. Еще тяжелее. И это к земле пригивает. Но исполнить фактически человек это не может. Но Бог сказал, что закон дан человеку, чтобы человеку было хорошо. И сразу так оно как-то расцветает легче. Но проблема в том, что без Бога закон исполнить невозможно. А путь к Богу был. Прегражден. И вот Иисус, как раз этот свободный вход, Он сказал, я есть дверь, можно войти и выйти. Но, и про Скинию, которая я одно место прочитаю, это Евреям, евреям 9 глава, Павел говорит о Скинии, о жертвах, которые изменить человека, не, не, могли. И скиния, которая была по образу виденной, Бог показывал. Я не знаю, каким образом показывал, но Моисей видел, и Моисей в точности все сделал скинью. и храм потом был также таким же образом построен, вот с этой святой святых. И 23 стих 9 главы говорит, «Итак, образы небесного должны были очищаться, очищаться сими» жертвы, ну 22 давай, да и все почти по закону очищается кровью и без пролития крови не бывает прощения. Итак, образы небесного, вот скиня, тот жертвенник, и там надо было приносить вот те жертвы, о которых Павел говорит, которые поменять человека в совести не могли. Человек оставался таким же самым, проходил год, опять надо было приносить жертвы, но о небесном говорится, самое же небесное, оно должно было очищаться лучшими жертвами. И этой жертвой стал Иисус Христос. Братья и сестры, мы сегодня имеем доступ в святую, святую святых. Туда, где обитает Бог, где Сын Божий, Иисус Христос, которому вечная слава, Он сидит одесную Отца. Еще один образ, который бы мне хотелось бы Вспомнить это первое послание Петра. У нас сегодня на подготовке как раз тема, по-моему, крещения. Крещение и непосредственно водное крещение. И вот Петр говорит об этом. И 21 стих, 1 Петра, 3 глава. 21 стих. «Так и нас ныне, подобное всему образу крещения, не плотской нечистоты омытия, но обещание Богу доброй совести спасает воскресением Иисуса Христа». И вот этот образ какой, он пишет, пишет выше и вспоминает и в ковчег. Тоже ковчег, были даны чертежи. Бог объяснял Ною, как строить. И вот мы, как люди мыслящие, ну, когда размеры есть, я уже представляю, какой длины, как он там будет сведен, сверху закрыт, чем просмолен. Ну, то есть, вот, вот благодаря тому, что мы по образу и подобию, опять-таки, образу и подобию Божьему, да, мы можем себе представить то, что нам говорят. И выше... Апостол Петр говорит, 18 стих, «Потому что и Христос, чтобы привести нас к Богу, однажды пострадал за грехи наши, праведник за неправедных, был умершлен по плоти, но жив духом, которым он и находящимся в темнице духом сойдя проповедовал». Кому? Некогда непокорным, ожидавшему их Божию долготерпению водненое – во время строения ковчега, в котором немногие, то есть восемь душ, спаслись от воды, и 21 стих, так и нас ныне подобно ему образу. Что? Вот нам понятно, вот понятно, что с Ноем происходило, да? Что все, конец всей земли, от воды все дышащее должно, должно погибнуть, и Ноя называют Библия называет его проповедником правды то что Бог ему открыл хотя очень трудно я не знаю легче ли чем сейчас вот поверить людям в том что земле придет конец все дела и земля и все дела на ней сгорят что это придет этому конец вот хотя мы ничего такого и, и, и не видим и говорят что и солнце еще миллиарды потухнет но будет миллиарды лет еще там ну ученые что-то там они пытаются но смотрите, в то время тоже, где не было, там ближайшее море, по-моему, вода 400 километров была. Дождь не капал вообще, орошалось росой все. И было сказано, что все потоп, все утонет, покроется все водой. Как Ною вот надо было говорить об этом? Семья строила, помогали ему там, строила около ста лет. Я думаю, что над ним смеялись, как и над нами сегодня. И как и я когда-то говорил, что надо делом заниматься, такое выражение было, чтобы деньги зарабатывать, оно такое было чуть. Они, они непонятно чем. То, как в сегодняшнее время. Чем люди занимались во времена Ноя? Ели, пили, женились, выходили замуж и не думали. Прямо про сегодняшнее время. Иисус открыл этот свободный. Он стал этим ковчегом, в котором мы можем спастись. Он проложил этот путь Через непреодолимую пропасть. Он проложил этот путь не через воду. Вы знаете, что в воде можно прожить? Есть там кустов, его уже нету. Он когда-то акваланг придумал. Можно как-то в воде. Подводные лодки есть, можно там как-то. Ну, что-то что там делают. Земля сгорит и, и не от огня проложил. И от огня сейчас какое-то время есть костюмы, которые 8 там, минут, ну, в зависимости у пожарных, которые спасают на какое-то время. От огня. Иисус Христос проложил путь через смерть. Сегодня у нас похороны. Человек в смерть войти может, выйти без Бога невозможно. Смерть вторая над нами не имеет власти. Иисус проложил вот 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 это было для человека непреодолимо пройти через смерть. Он стал такой, я не знаю, какой образ, тоннелью. Но вот ковчег, в котором мы укрылись, и вот как раз, вступая в завет, крестясь в его смерть, мы спасаемся, мы в него входим, в Иисуса, и в нем мы, имя его крепкая башня, мы в нем в безопасность. Это то, что сделало воскресение Иисуса Христа. И конец, это жизнь вечная, где он воссел одесную Отца. Еще одно место Писания я хочу прочитать. Фессалоникийцам пишет, которые, вот тоже такое по памяти уже скажу, что люди они не покорились благовесту, не покорились. Вы знаете, что? Ну вот недавно был праздник благая, мы говорили о благой вести, которая Марии прозвучала и говорили о том, что и нам эта благая весть прозвучала. Она звучит и сегодня, но люди ей надо покориться. И вот там фессалоникийцам второе послание. Говорится о том, что люди, и они будут там, там такие страшные вещи, что они будут в муках находиться. И Павлу это было близко, потому что Павел тоже благовествие какое-то время он не принимал. Для него, зная закон, зная все, было очень тяжело поверить, что грехи просто прощены, цена заплачена и все. И ты можешь идти уже оправданным и свободным. И он его отвергал, и вплоть до того, что присутствовал при убийстве христиан. И для него это было близко. Потом Бог коснулся его, и для него этот путь, путь открылся. Я хочу прочитать Ефесянам такое одно из любимых моих мест. И вот еще просто сейчас вспомнил одну из историй, которая меня так подкрепляет, вот даже в беседах с людьми, которые говорят про Бога и про то, что творится и то, что творится сейчас. У нас это не только на Украине творится такое зло, и мы видим и на Ближнем Востоке то, что происходит. Войны они все время. Там называют такую цифру, что одновременно вот таких конфликтов одновременно в мире что-то около трех тысяч все время. Тяжело представить и даже тяжело поверить. Но вот конфликтных таких ситуаций в мире ежедневно. Вот, одновременно около трех тысяч происходит. И вот одна история, которая произошла уже, так, наверное, может, около ста лет назад. Профессор-преподаватель один такой, видно, атеист был, и он такую вот... Ну, люди есть, которые умные сами, сами, сами в себе. Вот, они такие теории выдвигают, и он говорит, что если Бог все сотворил, то, то мы видим вот зло, то зло, значит, тоже Бог сотворил, и Бог злой. И все, так оно все сходится, да? И один мальчик 12 лет, он говорит, послушайте, профессор, холод есть? Ну да, мы же его ощущаем, есть. Он говорит, на самом деле холода да нет, это отсутствие тепла просто-напросто. А тьма есть? Ну да, мы же вот заходим там в помещение, которое не освещены, он, ну мы же вот она, ощутимая тьма, да, еще даже такое выражение есть. Он говорит, на самом деле тьмы нет, это отсутствие света. И на самом деле, что это мальчик 12 лет говорит профессору, что зла не существует, это отсутствие Бога. Братья и сестры, где мы видим конфликты, где мы даже видим какие-то, может быть, маленькие конфликты между собой, то мы должны понимать, что Бог отсутствует. Если мы начинаем конфликтовать, если мы начинаем злиться, когда-то Бог покинул храм, а то святой и святый храм остался стоять. Ну, чтобы мы задумывались об этом. Этот мальчик, он был Эйнштейн, он 12 лет уже учился в институте. Вот. И он так вот, не знаю, насколько он был верующий. И Ефесянам место Писания, которое касается воскресения и касается нашей веры. 19-20 стих я прочитаю первой главы. И как безмерное величие могущества Его в нас, верующих, по действию державной силы Его. Я не просто, оказывается, уверовал. Захотел на Пасху, пришел в церковь, захотел, не хожу. Я даже когда-то вам свидетельствовал, что я сюда зашел такой, важный. Так зашел, посмотрел, все преклонного возраста, думаю, я здесь буду виден. Ну, место. Ну, ну так вот заходят люди, иногда самоуверенные, да. А потом я благодарю Бога, я каждый разговор про Бога, особенно когда пожилые, уже знающие Бога, я с открытым ртом думаю, откуда они это все знают? И вот этот, этот Бог так поменял, да, вот зайти такой птицей, а потом вот воробьем там слушать, я благодарю за это Бога, Бог, Бог открывал и наполнял. И вот, и как безмерно величие могущество Его в нас верующих, не просто мы захотели и уверовали, мы посчитали, не плоть твоя, Петр, тебе это открыло, что Иисус есть Спаситель, что Он Христос. А Отец мой Небесный, и как безмерно величие могущество Его в нас, верующих по действию державной силы Его, которую Он воздействовал во Христе, воскресив Его из мертвых и посадив одесную себя на небесах. Братья и сестры, это дает дерзновение что та же сила, которая действовала во Христе Иисусе, воскресив Его из мертвых, дала возможность нам уверовать. Она та же сила, не меньше, не больше, именно та же. И с вытекающими из этого всеми последствиями. Еще одна история, которую, не знаю, Михаил Степанович запомнил, когда мы были в Израиле, и, ну, я говорю, к нашему гробу мы туда, где мы преломление совершали, и там перед нами были англичане. И так они уже вышли, пофотографировались и начали по ступенькам подниматься, а наша группа туда спускается. И <coughs> Винковский, он такого характера, чуть с юмором. Я смотрю, он что-то... Ну, нам, чтобы благовествовать, надо какой-то вопрос, ну, как-то людей, да. И вот он это умел делать, и там англичане поднимаются, а он что-то спросил, я английского не знаю. А этот англичанин остановился, я смотрю, он так возмутился. Но вот загорелся, не просто возмутился, как мы бывает зло возмущаемся, а он такой, как лампочка, зажегся, и что-то там на английском, Винковском, тут улыбается. А я потом спрашиваю, Сережа, а что, он, что, что ты у него спросил? Он говорит, и шел ну что там, Иисуса видели? И этот, вот представляете, этот человек, который действительно живет в воскресенье, он загорелся и начал Винковскому проповедовать, что его там вроде нет. Нет среди мертвых, и ну так вот, вкратно. братья и сестры, ну вот мне просто вот я к этому, вот к силе Божьей, которая дала нам уверовать. Мы загораемся, когда мы говорим о Боге, когда мы говорим о воскресении, мы живем этим. Но хотелось бы, хотелось, иногда проблемы нас придавливают, да, но хотелось бы, когда мы говорим о воскресении, когда мы говорим об этом открытом пути, никуда не будет. Тяжело представить, что такое вечность, что такое Царство Небесное но нам открыт туда путь. И Павел не один раз молился, чтобы очи сердца были. И вот выше он даже к Весянам молится, чтобы просвещены очи сердца нашего были, чтобы мы увидели то богатство, наследие, которое для нас приготовлено. Тогда мы будем гореть. Мне хочется молиться, чтобы Дух Святой, Он наполнял нас, и мы светились, были вот этими вот не свечками, а лампочками, сейчас уже такое более яркое есть освещение.